Всем привет! Меня зовут Елена. Сегодня снова царица цветов – роза, только в этот раз из ткани. За время своего творчества я перепробовала много разных тканей, много способов ее обработки и выбрала для себя наиболее оптимальное сочетание. Моя ткань называется ранфорс или турецкий поплин. И для обработки я теперь использую ПВС – поливиниловый спирт. Шаблоны и их размеры видны на экране. Ссылка на них будет в описании под видео. Для одного цветка мне потребуется 3 большие заготовки и по одной заготовке меньшего размера. Ткань тонкая, гладкая, но при этом плотная. Окрашивать заготовки я буду акваспреем. Набираю краску в 2 емкости. В одной из них развожу краску водой. Увлажняю заготовки из пульверизатора. Сначала разведенной краской окрашиваю заготовку в середине. После этого беру неразведенную краску, излишки краски с кисти убираю и окрашиваю край лепестка. Затем разведенной краской тонирую края лепестка. Все заготовки окрашиваю одинаково.
Для обработки заготовок мне понадобится паяльник с насадкой крючок и второй паяльник с булькой 8 мм. Сначала обрабатываю большие заготовки. С изнаночной стороны провожу крючком так, чтобы края лепестков загнулись. Вот так должно получиться. Затем с лицевой стороны заготовки круговыми движениями булькой обрабатываю каждый лепесток. На второй и третьих больших заготовках с изнаночной стороны обрабатываю лепестки также. С лицевой стороны булькой делаю нажим больше и последним движением провожу от середины лепестка к центру заготовки, чтобы лепесток поднялся. На третьей заготовке поднимаю лепестки больше, чем на второй. Здесь видно различие между обработанными заготовками. Беру следующую по размеру заготовку и обрабатываю ее так же, как и последнюю из 3 заготовок.
После этого нажимаю булькой в центре. Теперь обрабатываю маленькие заготовки. Для их обработки беру бульку диаметром 5 мм. На самой маленькой заготовке провожу булькой от края лепестка к центру. И булю в центре. На второй заготовке провожу булькой дважды на каждом лепестке. И булю в центре. В центре каждой заготовки делаю отверстие шилом. Для сборки цветка мне понадобится фольга и проволока толщиной 0,3 мм. Отрываю кусочек фольги по размеру равной большой заготовке и скатываю из нее шарик. Делаю в нем отверстие шилом. Нанизываю шарик из фольги на проволоку длиной 10-12 см. Концы проволоки скручиваю. Нанизываю самую маленькую заготовку и проверяю размер шарика. Лепестки должны полностью закрывать шарик. Для сборки цветка использую клей горячего пистолета. Небольшую каплю клея ставлю в основание, чтобы зафиксировать заготовку. Затем промазываю лепесток и прижимаю его к шарику. Следующий лепесток должен располагаться напротив, либо беру лепестки через один. Также намазываю его полностью клеем и приклеиваю к шарику. Должен получиться вот такой закрытый бутон. Следующие лепестки заготовки промазываю у основания и приклеиваю поверх бутона. Получился полураскрытый бутон.
Нанизываю следующую заготовку, промазываю основание бутона клеем и приклеиваю заготовку. Остальные заготовки приклеиваю аналогично. Располагаю лепестки в шахматном порядке. Цветок готов, осталось добавить чашелистик. Для чашелистика выбрала вот такой шаблон. Обрабатываю заготовку крючком. Чашелистик приклеиваю к цветку на клей ПВА. Очень красивая распустившаяся роза. Я всегда рада вашим комментариям. Подписывайтесь на канал, будем творить вместе. Если после просмотра видео у вас остались вопросы,
Загляните в описание под видео. Если ответов так и не нашли, пишите в комментарии, я обязательно отвечу. Благодарю за внимание и до новых встреч!